Так, друзья, доброе утро. Сегодня сделаем эксперимент. Поставим автомобильную покрышку на мотоцикл BMW K1600 GT. К концу следующей недели планируется поездка дальняя, как 500 километров, так ни о чем. Вот. Соответственно, много слышал, видел, что можно поставить автомобильную покрышку. Вот сегодня попробуем это сделать, протестируем и расскажу свои ощущения от езды на автомобильной покрышке. Так что ожидайте, все скоро будет.